результат чему его причины причина в том что сыграли очень слабо и я не знаю как с такой игрой мы могли могли проходить дальше это только если бы мы бы не знаю фартовые наверное как я не знаю кто но я считаю что мы не мы не мы не должны были проходить с такой игрой это кошмар поэтому считаю он будет заслуженно заслуженно прошел с чем с чем их поздравляю Гол на 90-й хвалы не убивая, чуть-чуть вот Кисинчавиччики. Ну, в Киеве пропустили на 90-й минуте, здесь на 90-й минуте, поэтому нужно играть до конца, до финального, до финального свистка. Поэтому, ну, mm -hmm. что мы сказать, у них было моментов, они могли нам забить 4, 5, 5, поэтому могли, могли и раньше забивать. Де делались ваши моменты. Вот это главное питание. Сегодня то, что у них будут моменты, это было ясно. Наши в Киеве, наверное, остались. Единственный момент у меня был, да, конечно, конечно нужно забивать такие моменты. И... Но я, честно, сейчас такая пустота, знаете, на на душе, я я просто я не понимаю, как как мы могли с такой игрой пройти дальше. Максим Коваль э, прийшов, вибачився за. Він сказав, помилку да, при припущеному його м'ячі, але він стільки разів відбив, що от звинувачувати його, по-моєму, не повертається ні язик, нічого. Я з вами повністю він стільки разів виручив, всі футболісти ошибаються. И... Я могу сказать, я не забил, Максим там да, не выручил в этом моменте. Но кто-то не доиграл с игроком. Поэтому да, цепь ошибок. И все, все, все сегодня ошибались. И я хочу по, после, после игры посмотреть вот эту, знаете, там, распечатку. ТТД, да, брак. И, э, я, я не знаю, у меня, наверное. Только действий не было никогда, столько мало действий. Е, була, частина болівальників після хороших останніх результатів, хорошої гри, така деяка ейфорія, Сьогодні спад. Наші болівальники часто від однієї крайності да, до іншої йдуть. Що можете їм сказати? Ну, в, футболі, в футболі так завжди. Сьогодні є результат, ти на коне. Да? Нет результата, ти, ти... под конем. Поэтому, э, э, что, что, я хочу? Конечно, конечно мне, стыдно. Мне стыдно за тот результат, за то, что «Динамо» не будет играть в Лиге чемпионов. Я только, только можно извиниться перед, перед болельщиками за ту игру, которую мы показали сегодня. Это такие капитанские моменты. Да, часто говорят, что после таких матчей капитан должен, ну, я не знаю, если не кому-то набить, кого-то да, в то принаймні кого-то потрусить нормально. У вас есть такое желание сегодня? У меня, ну, могу сам себя встряхнуть или слушайте, уже прошли прошли 90-е годы, когда там заходили, дрались в раздевалке. Сейчас нужно просто сесть и проанализировать, почему мы так играли, почему у нас не было моментов, почему мы дали команде соперника сделать все то, что они хотели. А... Просто сейчас можно, конечно, зайти на зайти на эмоциях, обвинить того, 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 третьего, десятого. Нужно искать причину. Причину всегда искать нужно в себе.